Я люблю его и всегда помню, что он у меня есть. Папка. Главное, чтобы отец выздоровел, а там мы уже наверстаем свое. И папу вашего сейчас должны хоронить. Но, судя по всему, он пока вашей туда не передаче. собирается. Нет. Молодцы, давайте. Я вас всех люблю. Но ведь, наверное, и клиентов-то поприбавилось. На гастроли уже надо выезжать по всей стране. Низкий вам поклон, мои дорогие. Моего старшего сына. Обвинили в том, что он убил младшего брата. Он на свободе. То есть суд уже сомневается. Изменили ему меру пресечения. Как я благодарна передаче, я очень счастлива, что детки со мной. Меня еще тронула история все-таки с вашим сыном. Он мне обещал, что он бросит пить. Давайте мы Антона Бугаева позовем в эту студию. Идите к нам. Добрый день. Тут выяснилось, что мы на программе на нашей не работаем, а живем. А жизнь предполагает какие-то результаты этой жизни. И вот сегодня как раз программа, когда мы отчитаемся о том, как жизнь наших героев изменилась после того, как они пришли в студию и встретились не просто со всей страной, а вот с этими уважаемыми экспертами. Ну и тебе спасибо. В студии программы «Мужское и женское» вместе с героями мы проживали целые жизни. И каждая история была для нас особенной. Вы нам такую надежду дали, знаете. В сравнении с тем, где я жила, здесь вообще рай. Благодарна Первому каналу, очень благодарна. Спасибо, такого большого нету. Как я благодарна передаче, я очень счастлива, что детки со мной. Вместе со зрителями программы мы сопереживали нашим героям и радовались их победам, помогали справляться с трудностями и поверить в свои силы. Дедушка Ангелины, это папа Оксаны, когда-то купил это место на кладбище себе. В итоге дедушка уступил его своей внучке. Ну, пойдите там, поживите денек. Мэра возьмите всю свою администрацию. Денек, поживите там. Викуля, рассказывай про маму. Мама самая лучшая, самая добрая и самая отзывчивая. Я очень ее люблю. Сегодня в студии программы мы вновь встретимся с героями и узнаем, как сложилась их жизнь после участия в программе «Мужское и женское». История отца, который 26 лет не видел сына, запомнилась, пожалуй, всем. На нашу программу Сергей Черноусов приехал в прямом смысле с приговором, что жить ему осталось порядка 5 месяцев. И это время он хотел провести со своей семьей, со своим сыном. Давайте вспомним, как это было. Я решила написать, чтобы исполнить мечту своего папы, встретиться с сыном, с которым он не виделся 26 лет. Вашему папе поставили диагноз какой-то? Да, рак прямой кишки. Врачи сказали, что химиотерапию ему убирают, ему осталось жить месяца 2, может, 6. Я понимаю, что я виноват. Я люблю его и всегда помню, что он у меня есть. Когда он узнал, что папа хочет с ним встретиться, ни мысли, ни тени сомнения, что он должен приехать в эту студию, у него не возникло. И он сюда приехал. Прости меня. Прости, что не смог. Напомнись, это воды. Папка. Опухоль имеет относительно благоприятный вариант. Мы можем взять под контроль эту болезнь. В нашей студии Людмила Лагутова. Людмила, здравствуйте. Здравствуйте. Именно вы написали письмо к нам на программу и рассказали всю эту историю, рассказали про папу и про то, что он мечтает встретиться с сыном. Ну, рассказывайте, как у вас дела. Написала на вашу программу просто исполнить мечту своего отца, чтобы Да. встретиться с сыном. Исполнили нашу мечту. Сейчас папа с Сашей рядом, общаются Напомните нам, как давно это было? в апреле. Прошлого года? Или этого? В этом году. В этом году. В этом году, да. Май, июнь, июль, август, сентябрь. Эти 5 5 месяцев. Вот те самые 5 месяцев, и папу вашего сейчас должны хоронить. Но, судя по всему, он Благодаря пока вашей туда не передаче. собирается. Да? Нет. Благодаря вашей программе. Да, программа здесь имеет только косвенную роль. Мы
давайте посмотрим, как сейчас проходят прогулки сына с отцом. Это то, о чем он мечтал же, верно? Да. А потом обратимся к кудеснику, который не просто продлил жизнь, а еще расскажет нам, почему одним врачам можно верить, а другим нет. Правда ведь? Вам врачи сказали, что ваши дела худо, и что вы чуть ли не вы умрете через полгода. Вот уже прошло после нашего последнего с вами свидания 5 месяцев. Скажите, пожалуйста, вы чувствуете себя стали лучше на фоне лечения? Да, намного лучше. Мгм. Намного лучше. У меня и такой слабости нет. Я дома швыряюсь, выхожу к психологу. Мгм. Пациенту выполняется МРТ малого таза, там, где располагается опухоль. И результаты этого исследования мы будем сравнивать с результатами, которые мы сделали до начала лечения, чтобы понять просто эффективность терапии. По данным МРТ малого таза, образование, которое есть, оно слегка уменьшилось, не увеличилось в размере. За время терапии никаких проявлений болезни в других органах системы у вас нет. И это самое главное, в принципе. Я вас поздравляю, мы достигли позитивного очень результата. Спасибо. Главное, чтобы отец выздоровел, а там мы уже наверстаем свое. Самое главное, что они встретились. Но первый день это вообще какой-то, как адреналин был, когда встречались. Такая же неохота одной остаться. Я охота, чтобы он со мной подольше пожил. Вы нам такую надежду дали, знаете. Очень большое спасибо. Мы благодарны вам за все. У нас в студии врач-онколог Петр Сергеев, который тогда взялся и до сих пор ведет нашего пациента. Здравствуйте. Спасибо вам, во-первых, огромное за это. Это моя работа. Здравствуйте. Что там была за история? Почему? Кто тот врач, который сказал, тебе осталось жить вот столько, да, и правильно изначально лечили вашего пациента? Если вспомним мы апрель, вашему отцу поставили 4-ю стадию, действительно сказали, что все очень плохо. Мы растадировали заболевание, там 3-я стадия. Отдаленных метастазов в органы системы у него не было определено. И скорректировали лечение. И добавили те препараты, которые не назначались ему изначально. И я напомню, что ему проведено 11 курсов химиотерапии. Мною уже сформирована схема химиотерапии, которую он будет проходить в дальнейшем. Там есть коррективы. Мы добавим еще один препарат. Я надеюсь, в дальнейшем мы получим... Петр, дальше. но мы не дети, мы понимаем, что все-таки это рак, и рак достаточно запущенный. Какие у вас, если это этично озвучивать, да, какие у вас прогнозы на течение этой болезни? Данное стадирование говорит о том, что мы можем взять под контроль болезнь. И сейчас болезнь под контролем. Вот теперь все в руках семьи. Ну, естественно, папы вашего. Почему? Потому что врачи на местах обязаны действовать рекомендациям, которые есть у лечащего врача. Насколько они действуют по этим рекомендациям, контролировать можете только вы. Но я их и контролировала. Ну, правильно и молодец. Не только вы. Я хочу вам представить еще одну женщину, которая не только там на кадре руки его не отпускала, но, видимо, и в жизни тоже. Наташа, вы что пережили за это время? Знаете, мы вообще очень благодарны за все вам, за ваши передачи. Да это ладно. Петру Сергеевичу вообще очень благодарна. Потому что, когда вот говорят вам, да, что у вас муж готовите деньги, что он у вас собирает, это очень тяжело. А чё плачем? Сейчас же уже все хорошо. Так от радости и плачем. Да, от радости. От радости? Да. А если от радости, тогда плачьте. Скажите мне, пожалуйста, я тогда еще поразился, как вы очень легко и, наоборот, даже возвышенно отнеслись к идее, чтобы ваш муж нашел своего первого сына.
Да, я давно Сереже говорил, говорю, Сереж, нам как-нибудь тебе это с Сашей встретиться. Ну, вот они встретились. Как у них отношения складываются? Ну, вообще хорошо. Хорошо? Мы и гуляли, мы и созваниваемся. Муж ваш счастлив? Да, Скажите. очень счастлив. У Саши глаза светятся, у Да? Сережи тоже. Ну, Они давайте мы Сережу с Сашей позовем в нашу студию. Да. Здравствуйте, студии, здравствуйте, Первый канал. Здравствуйте всем. Во-первых, я хочу поблагодарить и Первый канал. Петр Сергеевич, за то, что он меня взял на обследование. У меня очень большая надежда появилась. Еще же. И спасибо за встречу с сыном. Мне вообще после обследования намного лучше стало. Я себя почувствовал. Вообще, у меня это... Саш, ну расскажи, вот мне просто интересно. У меня тоже период жизни был. Я с папой лет цать не виделась, не общалась. Вот у Саши такой же был период. Он вообще с папой познакомился, когда ему 19 лет было. Ну расскажи, вот как ощущения? Есть обида какая-то или еще Вы что-то? знаете как у меня? У меня первый раз, когда я встретился с ним, камень такой большой был внутри. А сейчас он как-то все дальше. Вот как чем... То есть второй раз Выкини уже- этот чем дольше камень я- вообще, выкини его и Подожди, забудь то есть про не него. только папа лечится, но и ты. Да, да, да. Смотрите, программа уникальная, конечно, потому что 3 в одном флаконе. Не 2, а 3. Во-первых, смертельно больной человек попросил найти сына. Нашелся сын. Во-вторых, нашелся. Даже если бы он был здоровый, поди пойми, примет он тебя или нет. Принимает. Уже почти принял. Супруга, которая, какое отношение к этому ребенку имеет? Да, по-моему, сейчас относится даже к нему теплее, чем к своей дочери, нет? Но я тоже к нему Дочь, тепло которая была отношусь. мотором, двигателем всей этой истории. Тебе спасибо огромное. Да. Следующая наша история, конечно, запомнилась и нам, и вам. И мы получили сотни откликов. И сидит человек в студии, который тоже приложил к этому 2 руки, даже не одну. Я сейчас скажу 2 слова, и сразу будет понятно, о ком речь. Дядя Женя. Давайте посмотрим сюжет. Нам на программу пришло письмо. Позвольте, я зачитаю несколько строк. В нашем городе живет самый прекрасный, добрый, любящий человек, у которого сердце болит за маленьких детей. И зовут его Евгений Вачаев, но мы называем его дядя Женя. Я никогда пиара не любил. Не любил, когда меня фотографируют, снимают где-то. Потому что я хочу, чтобы весь акцент ставился на детях, которым я помогаю. Это самое драгоценное, что есть. Вот у меня. Мы дядю Женю ждем, как Дед Мороза. Вот честно. А он очень сильно помогает. Молодцы, давайте. Я вас всех люблю. У меня нет машины, у меня нет ничего такого, чтобы я мог, конечно, перевозить. Приходится нанимать где-то такси. Давай так, дарю машину. Вот дарю машину. Нет ничего прекраснее любви. Дарите ее детям. С превеликим удовольствием объявляю. Дядя Женя, идите к нам. Добрый вечер. Мое почтение. Я очень рад и счастлив, дорогие мои, снова быть здесь. Меня в очередной раз вытащили. Это большое, как говорится, благословение быть среди вас, среди любящих, добрых людей, которые... Дядь Жень, вы же первый раз с большим трудом согласились приехать на программу. Не хотели. Не прям, хотели и наверное. не верили, по-моему. Ну, знаете, все, как говорится, доброе, все, оно проходит через какие-то трудности. И поэтому, слава Богу, за вас, что вы были настойчивы, что вы все-таки уломали меня. Я мог быть здесь. Благодаря вам познакомился с Андреем Аркадьевичем. А благодаря ему я имею машину, на которой не могу только перевозить. Но, слава Богу, сейчас я
могу вместе с семьей ездить, со всей семьей и служить этим детям. Раньше такого было невозможно. Дядь Жень, ну теперь смотрите, отсюда вот, просто- То есть я теперь как у вас раз не сейчас одни руки, А а теперь сколько? А теперь целая куча. про Аркадьевича я хочу сказать. Вот давайте представим себе, что даже состоятельному человеку звонит редактор Первого канала и говорит, тут такая история, человеку нужна машина. И чего? Ну вот и чего? Ну, нужна машина. Приходит человек в студию, говорит, дайте мне машину. Придет еще 1000, скажет, дайте мне машину. Нет, мы же пошли другим путем. Мы же тебя не внуждали, это было твое стремление. Мне никто не звонил и ничего не говорил. Я пришел на программу, увидел дядю Женю, и вот это было мое просто абсолютно спонтанное, искреннее желание помочь. Я понял, что эта машина ему нужна. Ну, давай посмотрим, как живет дядя Женя и твоя машина. Негатив какой-то много от людей шел. А теперь этот негатив вообще, как сказать, его и нету, можно сказать. И поэтому, конечно, таких охватов, чтобы таких вот, передач было больше. После тоже передачи стали бесплатно давать билеты в кукольный театр, выводить детей стали мы. Мое-то самое главное, чтобы на детей обратили внимание, не на меня, а вот на них. А я что, я просто тут промежуточное звено между ними. Каждый день, вот он, не было такого дня, чтобы он просто куда-то не поехал. Либо в семью какую-то там, либо куда-то вот в другой город там они. То есть у него это есть как образ жизни. Пойдемте посмотрим машину, которую подарил нам Андрей Аркадьевич. Спасибо за этот шедевр, на котором мы ездим сейчас. Заботимся о детях, возим продукты, возим вещи на них. И очень много забрали из салона, совершенно новую. Просто слава Богу за этого драгоценного человека. Всех благ, дорогие. Так у вас еще и личный водитель есть? Да, да. Дочь Кто за моя. рулем? Дочь моя. Дядя Жень, а мне кажется, после программы, ну, помимо того, что вы говорите, там, да, и стали помогать, там, и билеты детям в театр давать как-то, но ведь, наверное, и клиентов-то поприбавилось. Теперь еще больше людей узнали про дядю Женю. Еще больше помощи просят. Ну, скажите честно. Так это, конечно, это понятно. Мои возможности ограничены, и я не могу это самое... Я со своими городскими только мог разбираться. Дядя Жень, на гастроли уже надо выезжать по всей стране. Я, кстати, любая машина имеет способность стареть со временем. Значит, беру на себя такую вот ответственность. Каждые 3 года новую машину. Дядя Жень, все, каждые 3 года. Это вообще чудо. Спасибо огромное вам. Низкий вам поклон, мои дорогие. Великое, дорогие мои, желание сердца моего, чтобы наши сердца, да, в них горел огонь вот этой любви и сострадания, чтобы наша рука, она была всегда щедро дающей, потому что от этого наши души становятся чище и лучше. И те люди, которым мы служим, они также становятся добрее, у них появляется надежда на будущее. Еще раз спасибо, дядя Жень, что вы с нами. А мы постараемся остаться с вами. Поэтому, если какие-то нужды возникнут, не надо обращаться только к Ковалеву. Вы и нам звоните. Спасибо, мои дорогие. Спасибо. Нашу следующую героиню 2 дочки отправили жить в баню. Я уверена, что вы все помните эту историю, но давайте посмотрим сюжет. Это что, правда? Да. Живете в бане? Ну, там уже не бай такая, сарайчик такой, старая банька. Кто вас туда послал? Я так понимаю, дети. Да, потому что там мне в доме негде было жить. Дочек это что, никак не трогает? Они вообще с вами общаются? Хотя бы позвонили и сказали: мамочка, как твое здоровье?
Мне же не с кем поговорить. Хотела поставить точку. Спокойно свести счеты с жизнью. Она может сейчас вернуться в этот дом и жить Куда? в нем. Да. В комнату, которую только что показали. Вы хотите туда въехать обратно, в дом? Что? Нет, что вы, это ад кромешный. Вы А что там такого страшного? Там скандалы почти каждый день. Уже практически не сестры. Мы уже чужие люди. Тяжело говорить, когда родные люди тебя предают. Очень тяжело. Меня зовут Вероника. Можно я буду вашим ангелом-хранителем? Ой, я буду рада. Спасибо большое. Я хочу предложить Валентине Викторовне переехать в Тамбов. Валентина Викторовна, я попросил бы вас принять решение сейчас. Вы хотите оставаться жертвой под каблуком у своих дочек, да, или все-таки попробуете, ну, как-то изменить свою... Мама едет в Тамбов. Валентина Константинова вместе со своей дочкой сегодня у нас в студии. Валентина Викторовна, здравствуйте. Добрый день. Ну, как дела-то ваши? В Тамбов уехали? Нет, ближе. Ближе? Слушайте, вы в прошлый раз, когда были у нас в студии, вот на этой таблетке сидели, просто два разных человека, убитая в слезах и все. Сейчас вышла сияющая, улыбающаяся. Спасибо. Это действительно так? Спасибо. Я хочу огромное спасибо сказать вашей передаче. Ой, извините, пожалуйста. А мы еще не знаем, за что. Слезы радости такой. Помолодели, похорошели. Прям такая красотка. Красотка прям. Так, закончили мы на том, что вы сказали, мама едет в Тамбов. Нет, переехала ближе после вашей передачи. Приняла участие администрация нашего Колпинского района. Активное участие приняла. И они мне предоставили однокомнатную квартиру в Колпино. Большая квартира, 32 метра. Я живу в социальном доме. У нас в социальном доме мне дали. Вот. А давайте посмотрим, как вы живете. Да, пожалуйста. Теперь, говорит, просторно. Да, мой сладенький. Экскурсию проведем. Ой, по нашим хоромам, да? Тут у меня вот коридорчик у нас, да? Здесь кухонька. Кухня очень большая, хорошая. Раньше жила в бане, там каждый день была, мылась. А теперь утром нет, но вечером всегда. А один день так в ванночке можно и полежать. Тут вот даже, видите, для того, чтобы держаться, не упасть, вот все кронштейны поставлены. По сравнению с тем, где я жила, здесь вообще рай, как говорится. Благодарна Первому каналу, очень благодарна. Туда написала моя дочка, администрация узнали там все это. И вот дали эту квартиру мне. Но я считаю, что благодаря только Первому каналу, программе вот «Мужское и женское». Администрация нашла возможность предоставить Валентине Викторовне однокомнатную квартиру в нашем социальном доме. Там ее ожидают 175 друзей и подружек. Там организована круглосуточная медицинская помощь, там организован диспетчерский пункт. То есть дом полностью соответствует своему назначению создать социальные условия для этой уважаемой категории граждан. Это жилье, которое принадлежит городу и которое не может быть ни приватизировано, ни передано именно для людей, оказавшихся в сложной жизненной ситуации. Но, тем не менее, она может сколько времени? Пожизненно. Пока шел сюжет, мне ваша дочка Вероника на ухо шепнула, что вы даже устаете. Квартира настолько большая, что устаете ходить от кухни до комнаты. Да, слишком много места. Но я услышала, что глава администрации сказал, что квартира это ваша пожизненно, у нас это зафиксировано. И мы, конечно же, огромное спасибо хотим сказать администрации Колпинского района, главе, за то, что так прореагировали на эту сложную жизненную ситуацию и помогли. Спасибо вам огромное. А всем остальным администрациям хотим сказать, берите пример. Вероника, я хочу вам сказать, вы взяли, если не пример, то урок хотя бы с нашей прошлой программы, потому что отношения в вашей семье были чудовищные.
Сейчас-то попроще стало или Вы нет? знаете, после вашей программы, по крайней мере, мне стало попроще. Правда, моя жизнь действительно немножко поменялась. Я стала немножко уверена. Но я изначально, я всегда смотрела ваши передачи. Я никогда не сомневалась, что вы помогаете людям. Жалко, что вот нельзя сразу всем, потому что на все есть, да, Вероника, определенные. а вот когда с собой смотрели программу, вот мне просто интересно, ну, понять, вот все, что здесь происходило. Вот с первого раза смотреть, до конца досмотреть? Я смотрела вот первый отрывок, где вот была Маша, потому что мне было действительно важно, чтобы она поняла, что такое семья. Она да, не поняла, что это такое. А мне было важно донести до сейчас? нее... Нет, нет, нет. Мне бы хотелось, чтобы Маша посмотрела, может быть, эту программу и поняла, что, ну, как-то лишать себя семьи, ну, это как минимум глупо. Ну, слушай, это надо с Машей сделать отдельную передачу, потому что мне кажется, что она не просто так себя так ведет, что какие-то там Ну, корни... Маша там- опять становится, хочет стать мамой еще в 6-й раз. Мы, слава богу, Вот. и слава богу. Знаешь, это вот, может быть, действительно она так свою семью полюбила, что ей не хочется ее расширять за счет прошлого. Такое бывает. А если она опять готовится стать мамой, мы вам, ну, просто желаем очень здорового младенца. Спасибо. Мы покажем вам еще один сюжет. Это была очень сложная история, когда брата обвинили в убийстве брата, хотя вся абсолютно родня была убеждена, что никакого убийства не было, а что и имело место, может быть, самоубийство. Но история была крайне трудной. Трудной остается до сих пор. Снимали мы ее в 2017 Да. году. Сейчас 2019. И опять нам нужно будет участие и ваше, естественно, зрителей, поскольку без вашей энергии вообще ничего не решается. И наших уважаемых профессионалов, двое из которых сегодня в студии. Но сначала давайте вспомним, о чем идет речь. Моего старшего сына обвинили в убийстве со сроком на 8 лет, которого он не совершал. Обвинили в том, что он убил младшего брата, правильно? Если нет новых доказательств, а по тем же доказательствам судили. Были новые доказательства какие-то? Да, Нет. были правоохранительные? Нет, осудили по тем же По тем же доказательствам. доказательствам два приговора. Один оправдательный, другой обвинительный. Ну, это бред. Это какой-то нонсенс. Это бред, абсолютно. Это просто бред сивой кобылы. Поэтому я считаю, эту ошибку надо исправить. Главное, что мы услышали, что господин Черноусов, полковник, который нас никогда не подводил, поэтому абсолютно убежден, что у нас состоится вторая сессия. Мы здесь соберемся уже, когда ваш сын будет на свободе. Вы знаете, не поверите, он на свободе, на временной свободе, поскольку предстоит еще один процесс, но колоссальный путь, колоссальный прошли два человека за это время. 2 человека, 2 года. Путь длиной Два в человека, 2 года, да. Это, конечно, Евгений Черноусов, наш уважаемый товарищ полковник, да, и Ольга Ковалева. Здравствуйте, Ольга. Евгений Арсеньевич, Да. вы всегда держите свое слово, слово полковника, я все понимаю. Что там происходило, как вы добились того, что сейчас он вышел из колонии? Мы, в общем-то, надо честно говорить, проиграли дело в апелляции, там кассация прошла, это все Новосибирский областной суд, обратились вдвоем в Верховный суд. И Верховный суд, как вышестоящий суд, он нашел основания, чтобы отменить данный приговор и вернуть дело в апелляционную стадию. И мы там вдвоем с Ольгой Викторовной тоже участвовали, и мы добились максимальную из этой ситуации, что можно добиться. Помимо того, что сейчас дело рассматривается в суде первой инстанции другим судьей. Ну, то есть повторно Да, рассматривается? повторно. В том же суде, только другой судья. Мы добились, главное, я считаю, что изменили ему меру пресечения, подписку не выйдет. То есть суд уже сомневается в том, что... Когда суд сомневается, есть сомнения, то и мы об этом просили, чтобы изменить меру пресечения, и аргументировали, и суд пошел нам навстречу, изменил меру То есть пресечения. это хороший знак. Это хороший знак. Давайте мы посмотрим, как Сашу выпускают из тюрьмы и что с ним сейчас.
Что вы сейчас в первую очередь дома сделаете? Сколько ему? 3,5 года. Чувствовали, что все самое худшее осталось позади. Теперь все будет хорошо. Тяжело было и ребенку как бы без отца расти. Сразу папа, и сразу как будто как жил с нами постоянно папа. Поначалу даже не верилось вот этот момент, когда дверь открывается и тебя выводят, уже все. То есть он запоминается. Обнял маму, обнял жену, сказал, что хочу приехать домой, обнять ребенка. Приехал домой, обнял ребенка. Потому что там каждый там, ну, может там сказать, я там незаконно осужденный. Ну, там действительно могут быть такие ребята. И если об этом молчать, то они так и будут сидеть, и ничего не изменится. То есть именно общественный резонанс, именно вот то, что был оправдательный приговор, именно то, что грамотная работа адвокатов, которые дописались до Верховного суда, Верховный суд отменил все решения, и, собственно, вот я сегодня здесь стою. То есть все это очень важно. Раньше как-то скептически относился к передачам, думал, что это, ну, больше шоу, и как бы, ну, вероятность того, что там действительно помогут, небольшая. Теперь же на своем примере знаю, что действительно помогают, и большое спасибо за это. У нас нет жестких рычагов влияния, их нет. У нас есть Юля, таран на каблуках, которая может приехать, полазить по канализациям, потом пойти, значит, в администрацию и сказать, вот смотрите, видите, чем я пахну? Хотите так же пахнуть? Пойдемте со мной, да? Все, что мы можем сделать, это включить фонарик. Вот посветить туда, где темно. Ребят, но у нас маленький фонарик, это не прожектор. Это не, понимаете, да? То есть мы вот можем чуть-чуть эту тень отогнать. А дальше дело за вами, за каждым из вас на местах. Поэтому надеюсь, что поток обращений к нам не остановится, а у нас хватит сил на эти обращения реагировать. Я очень хорошо помню эту программу. Мама, 3 детей. Но дети были не так интересны, как туфли за 30 тысяч рублей. А вот бабушке дети были интересны и нужны. И бабушка за них билась. Давайте посмотрим сюжет. Вы пытались свою невестку лишить родительских прав, у вас ничего не получилось. Не получилось. Почему? Так органы опеки ответили, что она еще молодая, и она может ошибаться. Я, говорит, высылала деньги детям. Я говорю, Оля, ну ты 3000, говорю, за 1,5 года 3000 ты выслала. Это что, деньги? Любит очень себя и любит на себя деньги тратить. Вы с маникюром? Конечно. Материальности помогала. Денег за это время вы перевели детям. Сумму точно не знаю, но я помогала. А вот я достал из кармана деньги, сколько у меня здесь? 10 150 рублей. И я отдаю их на твоих детей. Это больше, чем ты за 1,5 года им перечислила. Не знаю, да, честно, что творится со мной. Водка. Так вы давайте на бутылку водки 3 детей променял. По-человечески сейчас не стыдно? Стыдно. Вот те заявления, о которых вы говорили, Надежде, помочь ей оформить, чтобы она отсюда ушла не с пустыми руками. Я сразу сказал, да, я хочу помочь, я помогу вам в этом вопросе. Надежда Чернецова сегодня у нас в студии. Надежда, здравствуйте. Я хочу не поздороваться, обнять вас всех. Я тут ни при чем. Да, конечно, надеялся к нему. Низкий поклон. У меня теперь слезы Ну, то есть у вас все радости. хорошо, садитесь. Как дела ваши? Отлично. Да? У меня все отлично. У нас все отлично. Мальчики со мной. Мы ходим в садик. Подождите, а маму лишили? Маму лишили и папу лишили. И сына вашего тоже на детей лишили родительских прав? Угу. Как скоро, интересно, как скоро после программы? Мне вот что интересно. Вообще-то я приехала домой, уже в органах опеки там уже не работали. То есть ко мне уже... То есть те, кто выносил решение, там уже не работали. Администрации не знали, оказывается, этих проблем. Тут же вызвали органы опеки, и уже были другие совсем. Я уже на 2-й день уже пошла, мне уже сказали, что нужно собирать справки для лишения родительских прав. Ну, Максим помог, правда же? Что там было-то, расскажите. Мы звонили друг другу, постоянно был на связи с Да. Надеждой. Он говорил, я ходила в органы опеки, общался, но меня не понимают.
помогите. Объяснял ситуацию, надо помочь. Они говорят, ой, мы не знаем данную ситуацию, объясните. Я объяснял ситуацию, я говорю, надо документы собрать, помогите, такая ситуация. Да, конечно, хорошо. До некоторых не доходило. Данная ситуация говорит, а что, все нормально, все хорошо, дети обуты, все одеты, живут прекрасно, мама есть, а никто в не вникает. Вот мама-то с маникюром и в туфлях за 30 тысяч, она хоть раз с тех пор появилась Вы в жизни знаете, детей? даже не позвонила. Понятно, ее лишили, ограничили, потом лишили родительских прав. Сына вашего тоже. А алименты они платят на детей? Нет. Она... Вот Ее тема. даже найти не могут. Дети маму вспоминают или нет? Ну, эти двое, они же вообще ее не знают. А, да, ну, сын старший, ну, он папу, больше по папе и раньше любил папу. Ну, Давайте. с папой-то у вас положительная динамика. Подожди, с с сыном-то папой, подожди. Я хочу сначала посмотреть, как дети за этот год изменились. Давайте посмотрим. Что мы будем сегодня кушать, варить? Пюре, да? Вот, хорошо. Картошку будем чистить? Да. Люди начали помогать, нам продукты носили, прям ящиками. Беру с собой деньги, они у меня целые остаются. Иногда люди говорят, о, бедный ты, бедная. Да вы знаете, я не бедная. Мне вот с такими людьми, как у нас живут люди, легко. У нас скучно не бывает. Танцы, песни. Это у нас по несколько раз на день у нас. Если мы не потанцуем, песни не споем, день без этого не проходит. Говорили на передаче, что снимут они органы опеки. Когда я приехала, она уже на работу не вышла. Сейчас у нас другая, молодая. Она советы дает, молодец. Люди все довольные. У меня слов нету, насколько я благодарна. Женя, ты знаешь, какая это буква? А. Вот, правильно. А это какая буква? Это цифра, бабуля. Где? Вот эта цифра? Да. Это просто Б так написано. Правильно. Какая цифра? 6. Это знаешь, что такое? Это дневник. И по этому дневнику, если у тебя будут одни пятерки, тогда тебе примут космонавт. Солнышко, иди сюда. У меня такой большой. Удачи тебе в жизни. Ты у меня взрослый уже мужик становишься, да? Мог и не вытираться. Я ж твоя бабуля. Это просто таких слов нету. И спасибо такого большого нету. И, наверное, и поклона низкого, как я благодарна передаче. Я очень счастлива, что детки со мной. Меня еще тронула история все-таки с вашим сыном. Его по суду лишили родительских прав, верно? Он мне обещал здесь, на программе, что он бросит пить. Получилось у него? Получилось. С трудностями, но получилось. То есть не пьет? И с детьми общается? А он от нас не уходил. Слушайте, так если он не будет пить, может восстановить его в родительских правах? Время покажет. Правильно мама говорит, знаешь? Абсолютно правильно мама говорит. Давайте мы Антона Бугаева и детишек, пока еще не его, хотя по факту его, позовем в эту студию. Идите к нам. Ух ты! Это кто? Антон, Это моя мечта была. Есть. дай пожму руку. Это мне. Пока они обнимаются, у нас мужское рукопожатие. Спасибо, что ты выполнил слово свое. Пацан сказал, пацан сделал. Главное, посмотри, ради чего ты все это. Ну и вам тоже спасибо. Да, конечно. Горох, как живете-то? Спасибо. Нормально. А ты самый активный у нас, да? А как надо поздороваться? А? Как мужики здороваются у нас? Можете поздороваться? Стесняетесь? А? Ну как поздороваться? Пойдите, поздоровайтесь. Они со всеми у нас мимо проходят мужчины. Давай, дай 5. Дай 5, дай 5. Я несколько раз сегодня за программу плакала. Здесь было сказано очень много хороших слов и Юле, и вами, Александр. Конечно же, эта программа всем прибавит работы. Я хочу сказать, что мне тоже постоянно пишут в личную почту, люди скучают по вашей программе, обращаются. И люди
видят вот в этой программе вот такой последнюю такую надежду. В основном пишут те, кто уже отчаялись и уже обошли все двери, стучались во все инстанции, и везде было закрыто. И они уверены в том, что, попав на эту передачу, их жизнь изменится. Мне жалко и больно, конечно же, говорить о том, что вот такие передачи вот так помогают, потому что на самом деле помогать должны те, кому эти люди обращаются еще до передачи. Но почему-то не находят там того, что должны находить, помощи. Главное – помощи. Я хочу сейчас позвать всех героев наших программ, которых вы видели здесь, по одной простой причине. Наш благотворитель, он же по совместительству еще и певец, он обещал нам сделать подарок. Выходите к нам все, пожалуйста. Вот и здравствуй, вот и осень, как обычно ровно в 8. Ждет такси, оно уносит нас по волнам. Так уж вышло, так сложилось, то, что было, нам приснилось. Мы любовь свою делили вновь пополам. Мужчина и женщина, два главных героя. Мужчина и женщина, где нас было двое. Мужчина и женщина, любовью повенчаны. Мужчина и женщина, такая награда. Мужчина и женщина всегда будут рядом, любовью повенчаны. Мужчина и женщина.